Всем привет! Сегодня я буду показать способность деталей ремонта на пол. Первый. Вот так у нас у меня. Это исцеление. Обычно. Это волна шагов, 68 урона. Самая сильная, я ее только купил. Умер. Пойду на том боссе пропотестить. На протеины сегодня вложений побольше. Я его кикну. Сейчас один раз убью. Потом к моему боссу пойдем. Уходи. Все.